блядь, это пиздец. Двойная оплата. Вот что я хотел сказать, товарищ. Двойная оплата, понимаете? Шиншилла Федор, блядь. Не ест, товарищ, уже 2... Я не ем уже 2 дня. Где про меня, блядь, телепрограмма? Спрашивается. Это пиздец. Подруга доктора Анны Черенцовой принесла ей шиншиллу по кличке... Подруга доктора. Когда ж тебя кто-нибудь выебет уже? Хватит носить шиншилл, блядь, врачам. У него на щеке выстрелила какая-то шишка. Доктор, у меня на щеке у шиншиллы выстрелил. В мусоропровод его, новую купить. Бульмастиф Синди, блядь, очень трусливая собака. Ну-ка, подведите ее. Доктор, как вы лечите? Подведите-ка ее сюда. Доктор, она же умерла. Да, разрыв сердца. Ну, купить другого бульмастиф себе. Пиздец. Хозяин попугая Паши в взволнованном состоянии. У нее проблема... Доктор, у нее проблема дыхательных... Вы знаете, у попугаев нет дыхательных путей. Да. Собственно, нам не удалось их обнаружить с помощью самого мощного микроскопа. Ну, дайте попробуем полечить ее. Дайте мне вот соломинку, как коктейли. Ну-ка, дайте попугая. Доктор, он же лопнул. Ну, да. Ну, хуй с ним, купите нового себе попугая. Пиздец. Вечером шиншилле Федору стало лучше, о чем он сообщил врачам. И его, товарищ, повезли домой. Пиздец. Когда меня хоть повезут домой? Когда мне станет лучше, кстати. Ну, память Харька Германа я, блядь, почтил вставанием. За таксу бонус, блядь, спасибо, я репе пошлю. С отдышкой, с отдушкой, правильно. Знаете, назначили визит к кардиологу. Добрый день, проходите. Ну ладно, я сам к вам подойду, а то... Вы же наступили на мою таксу бонус. Да? И что? Это ж ей это ей кардиологу? Ну купите другую таксу, господи боже мой. На птичке, блядь. Выбрать место операции, блядь. Вот я безработный, товарищ, безработный, понимаете? А не пойду работать брильщиком хорьков перед кастрацией. Вот как хотите. Не пойду и все. Да. При кастрации самцов им удаляют семенники. Да, товарищ, тут ничего не скажу. Научно я готов подписаться как фельдшер под каждой фразой. После кастрации самец перестает иметь территорию. Это то, что замечают люди, блядь, любители животных, товарищ. Он после этого перестает ебаться. Я не знаю, заметил кто-нибудь или нет. Он не может ебаться, понимаете, потом, без мудей. Начинает уделять больше внимания своим хозяевам. Да, начинает, потому что он не может уделять больше внимания теперь бабам. Блять, вот пиздец, себя бы кастрировали все. Морская свинка по кличке, блядь, Татошка. Обычная... Доктор, у моей свинки неправильный прикус. Мусоропровод ее нахуй, купить другую свинку. Это, главное, дешевле, блядь, чем к доктору. Понимаете, ходить. Так, память Германа почтили вставание. Не умеет, товарищ, адекватно лечить без операции. К сожалению, артроз, блядь, у бездомных нахуй пуделей. В мусоропровод его. Это же мой пудель. Да вы купите нового пуделя, господи, заведите себе щенка. Ушные раковины кролика, блядь. А в них нет клещей. Есть! Мусоропровод его. Или как там правильно? Мусоропровод? В общем, он туда, вот в люк. Ну ладно, допустим, коту по кличке Джус. Чем могут болеть крысы? Вы знаете, крысы все могут болеть. Как? Вот, мусоропровод, сука. Пиздец. Опять делают, товарищ, программу, обратите внимание, про то, что пролезает в люк этого самого мусоропровода. Нет, взять нормально же. Слон. Чем болеет слон? Ну, там, я понимаю, там и оператором есть. Там на 3 камеры можно снимать, понимаете, чем болеет слон. И как он болеет. На 3 камеры, на 4 можно, если кого-нибудь это в жопу поставить еще. Нет, нихуя, крысы, блядь, 2 широкоугольника и микроскоп. Чем же они болеют, действительно? Боязнью, блядь, мусоропроводов. Кошка Зули не ест и не пьет. Да, знаете, голубчик, тут, знаете, универсальцев. Ну и хуй с ним. Как это хуй с ним? Это моя... Ну хуй с ним. Знаете, захочет поест, попьет. Не захочет, это дарвиновская теория. Так сказать, волю... Купить другую кошку всех, боже мой. Доктор Камолов, блядь. Доктор попробует проколоть опухоль крысы шприцем. И если внутри находится жидкость, попробовать ее, чтобы определить ее природу. Главное, чтобы, блядь, не перепутали с анализом, блядь, кошки Зули. Ее рвет. Да. Хозяйка кошки Зуля обеспокоена тем, что Зуля не ест уже 5 дней. Ее рвет, у нее поносы, были судороги. Да. Да, съел у вас что-нибудь. Да, следующий. Заходите. О, господи.
Йоркширский терьер, товарищ. Идеальный пациент для мусоропровода или мусоропровода. Идеальный. Йоркшир влезает в мусоропровод так же, как и в мусоропровод. Идеально. Более того, своей вонючей этой шерстью крошечной он чистит всю эту хуйню. Чистит. После него мусоропровод вместе с мусоропроводом как новенький. Ну, бездомная собака итальянской кондитерской, ладно, блядь, СЭС, я уверен, займется этой программой. У черепахи проблемы с почками. Ебаниська. Плотника позовите, мне надо этот ей панцирь, разрезать. Пиздец. Йоркширского терьера Злату, она тоже чистит хорошо в мусоропровод. Йоркширского терьера Злату экстренно привезли в клинику с непрекращающейся рвотой. Ты ёб твою мать! Вот и сейчас Злату... Уйдите он нахуй отсюда! Вот и сейчас Злату немножечко рвет. Доктора предположили, что что-то застряло в пищеводе. Но это, вероятно, вы знаете, это рвота, коллеги. Если ее все время рвет, то есть, так сказать, перистальтика работает только в обратном направлении, то в пищеводе надо сказать, что только рвота. Да, ее усыпили, ее не до конца усыпили, к сожалению, блядь, вот и в специальный прибор эндоскоп. Задорого. Вместо того, чтобы людям, например, в жопу посмотреть, вылечить их от проблем каких-нибудь. Смотришь, что же там творится? Понимаете, позвали студентов, да, и баб, и коньяку взяли, и все сели смотреть, что же там творится. А если получится, протолкнут этой дорогостоящей трубкой застрявший комок, правильно, а то и блевать больше нечем. А протолкнут застрявший комок, это такое, знаете, как соревнование у врачей. Кто дальше плюнет из, блядь, блюющего йоркширского терьера? Давай, Василий, так сказать, Николаевич, вон, мишеньку. Ну-ка давай, дай-ка мне Злату. Смотри, сейчас будете булзай. Видал, восьмерка. Давай теперь ты. А чё это? Вон, бумагу засунь ей. Дай эндоскоп, я засуну нахуй. Опа. Давай-ка теперь ты. Лохота. 6. Кто так, блядь, стреляет? Давай мне. Ой, господи, ты распрогосподи. Так, что-то там у нас еще... Ворон, это пиздец, эзотерика. Ворон Клара не была никогда у врачей. Мало того, ладно, несознательный ворон не ходила к врачам. Есть такие, да. Мало того, ее хозяин говорит, что она самка. Вот, хуй его знает, понимаете что. Зененхунду Кори всего 9 месяцев, но из них она уже 3 месяца больна, но врачи не могут точно выявить, в чем проблема. В принципе, хозяева Зененхунда Кори уже занесли около, 18 тысяч рублей за это время. Да, знаете, я вижу вашего Зененхунда, он явно болен. А чем, доктор? Знаете, медицина не в состоянии пока определить характер, симптомы и методы лечения этой болезни. Но, как врач Камолов, я довольно известен, сообщаю вам, что больна собачка. Собачка, безусловно, больна. Значит, этот прием 1500, и, будьте любезны, через недельку покажитесь. Я должен видеть, не станет ли хуже. Пиздец. За Геккошу переживает вся семья. Его покусала бородатая Агама. А нехуй, потому что тещу, блядь, вместе с Геккошей селить. Кот Мося, блядь. Что, кастрация? А, нет, извиняюсь, виноват. Все, котов не хаваем, я знаю. Котов не хаваем. В природе вороны часто используют свой клюв. Пиздец. Заметки энтомолога, блядь. Кто автор, товарищ, этого шедеврального высказывания? Не может быть... Как? Герштунды, подойдите сюда. Посмотрите, что русские написали в своем последнем исследовании. В природе вороны, это я перевожу, часто используют... Нобелевка. Гениально. Как же мы раньше? Ведь мы работали, наша школа существует около 300 лет. Как же мы... Да, они украли нашу Нобелевскую премию. Это пиздец. Зененхунду Кори не смогли точно поставить диагноз в одной клинике, и хозяйка, правильно, там ее тоже выжили как следует. Да, собака ваша больна. Да. Леопардовый геккон с незатейливым именем Геккон. На мой взгляд, незатейливое имя — это Вася. А Геккоша тут все-таки, Геккоша, например, так. Геккоша Петрович. У меня есть сосед с незатейливым именем, понимаете, Геккоша, например, Петрович. Хуясь у него, не знаю, у него отчество, может, незатейливое, а имя у него
прибыла в клинику с внушительным исход. Как они пол определяют? Я, блядь, буду монетку поддать. У гекконов. Там у них вообще пола нету. Как рассмотреть этот хуй? Все, кто рассмотрит хуй геккон, получает госпремию. Слышь, Корпер, ну как обычно. Сначала геккон B850И с номерами А001МР 90. Вот. 2 джипа охраны, менты. Как гекконов-то возят. Это пиздец. Значит, двойная оплата. Вот что я хотел бы сказать. Всем двойная оплата. Потому что, понимаете, когда у меня уедет крыша нахуй от этой озвучки, а она уедет, блядь, естественно, со всей этой хуйней, я, понимаете, ни один ветеринар мной, блядь, заниматься не будет. Понимаете? Потому что у них только животные. Им похуй вообще, что у меня происходит. Вот. Двойная оплата. Вот.